Вован дурак, и мне его очень жалко. <coughs> мне его жалко, потому что это дяденька, который вырос в Петербургском университете, городе русской, э, европейской культуры, служил в Германии, сформировался там, хлебнул Европы. И хлебнул. вся его, его мечта, ну, ну, в хорошем смысле, а -а -а. вся его мечта была, заключалась в том, чтобы его приняли в клуб больших дядей, которые действительно решают судьбы мира. Он тянулся в нитку для этого. А потом выяснилось, выяснилось что, а, не те дяди управляют миром. Потому что даже быть главой государства члена G7 оказывается недостаточно для того, чтобы управлять миром. Миром управляют другие люди, у которых полторы тысячелетия благородных предков за спиной и триллионы, которыми они могут распоряжаться. Да. да. И это да. несколько да. семей. Но даже не в этом дело. Дело в том, что даже те дяди, которые являются главами государства G7, оказывается, не о бабках думают. Они думают о принципах, ценностях и идеалах. И о я я... бабках. Да, и о бабках тоже. Но в первую очередь они готовы жертвовать ценностями, принципами, идеалами. Бабками ради, ради этих вещей. И как бы не любили итальянцы немцев, они друг друга не любят сильно. Как бы не любили американцев французов и так далее и так далее. И японцы не любили их всех вместе взятых. Они такие, да, единый демократический фронт, как сказал Обама в Мюнхене. Сказал, понимаете, мы демократии. Вот что ты с этим будешь он делать? пиво там напылся. Да, у нас есть принципы и так далее и так далее. И Вова, который пожег немножко детей огнеметами в Беслане, немножко поубивал мирных жителей в Грозном в том числе русскоязычных. Немножко поубивал русскоязычных на Донбассе и поразрушал и так далее. Что, сеть, что, что. Да, Осетия. Он внезапно, внезапно обнаружил, что, оказывается, так не ведут себя в 7 После этого с тобой не хотят здороваться и принимать в круг. И он же до, доигрался до чего? Что круг замкнулся. Как бы Италия и Германия не дергались, не возражали, не говорили: а давайте снимем санкции с России. Он контракты привез нам новый вертолет, пятый, десятый, короче, как-то так оно там да, да. сотни тысяч рабочих мест, избирателей, бла-бла-бла. Им говорят: все остальные, ну, понимаете, ну нельзя так. Вот мы не садимся за стол, не ломаем хлеб и не делаем дела с людьми, которые вот так себя ведут. В отчаянии Вован бросается куда? К груди Папы Римского. Мол, Франциск, ты же изуит, ты же все понимаешь, ты, ты должен ну, простить. Кроме медальки да. ничего не получилось. А чудо не произошло. Да, медальку Судя получил. по лицу, чудо не произошло, да. Но его окружили гвардейцами, кардиналами, и, гвардейцами и кардиналами, чтобы его никуда не делся, его довести до трапа самолета и действительно депортировать. Потерялся, да. Трагедия. У человека жизненная трагедия. Он мечтал, и мечта его обломалась. Обломал у него своими собственными действиями. Если он не агент, который специально разрушает Россию, то он дурак. Это же очевидно. Он просто дурак. Есть одна очень страшная тайна, но хочу ее сообщить. Юбилейный выпуск скажем всю правду украинцам. Слушаем! Не на... Россию не надо бояться. Россия сама себя похоронит. Не только в Украине, но и просто своей бестолковостью. Посмотрите на этого парня, вы поймете, что они обречены. По крайней мере, политический режим в России обречен.